Всем привет, ребята! Вы на канале Анита Спешл. И сейчас мы в Анкаване. Сейчас мы уже делали костру, зажигаем костер, и мы в нем будем ростить картошку, а потом их будем есть. И будем танцевать и петь вокруг костера. Поехали! Вот у нас уже костер. Ребята, смотрите, у нас какой классный костер. Вот. Это очень классно и супер. Наш огонь тихо-тихо потухает, и мы скоро спросим туда картошки. Ребята, сейчас мы бросаем картошки. Там. Будет очень вкусно. Пальчики оближем. Ребята, вот и наши картошки. Я пошла кушать. А вы подписывайтесь на мой канал, ставьте пальчики вверх и всем пока-пока!